В возрасте 96 лет ушла из жизни легендарная британская актриса и певица Патриция Раутлидж. Родившись 17 февраля 1929 года, она навсегда вписала свое имя в историю британского телевидения. Миллионы зрителей помнят ее по монологам Алана Беннетта и комедийному шоу «Виктория Вуд». Но настоящая слава пришла с ролью Гиацинты Бакет в культовом сериале «Соблюдение приличий». Именно этот образ принес актрисе премию Бафта и любовь публики по всему миру. В 1993 году Раутлидж получила звание офицера Ордена Британской империи. Помимо актерской карьеры, она активно занималась благотворительностью, поддерживая общество Беатрис Поттер и другие организации. Возможно, мы никогда с тобой не увидимся, поэтому подпишись, чтобы узнать больше.